И Кришна в этой главе объясняет свою форму как Вирату Рупа. Krishna has two energies. Кришна имеет две энергии. Actually, that's wrong. He has multifarious energies. На самом деле это неправильно. Кришна имеет огромное количество энергии. But basically, para-prakriti and apara-prakriti. Но в основном это две, они делятся на два подразделения. Пара и апара пракрати. Prakriti means what? Пракрати, что это значит? Energy. So para is what? Пара, что такое? Paya. Para. Para-matma. And apara means? Апара значит? No, it means lower. Это значит ниже. Inferior. Or material. Или материальное. So apara-prakriti, bina prakriti ashtada. Ashta means what? Что такое ашта? 8. Earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, false ego. Земля, вода, огонь, воздух, эфир, ум, разум, можно. So in 10th chapter of Bhagavad Gita, Krishna explains himself in terms of material energy. И 10 главу Бхагавад-гиты Кришна объясняет в категориях материальной энергии. It's called Virata Rupa. Это называется Вирату Рупа. It's first steps in God realization. Это первый шаг в осознании Бога. You see the sun and you think the eye of God. Например, мы видим солнце и мы думаем, я Бог. You see a mountain, Himalayas, and you think this is the bones of God. Когда мы видим горы, например, Гималаи, мы думаем, это кости Бога. You see the rivers, and you think these are the veins of God. И реки могут напоминать нам вены Бога. You see the flower, beautiful flower, this is the smiling face of God. И цветы обозначают улыбающееся лицо Бога. Перевод. Пойми же, что все величественное, прекрасное и славное в этом мире порождено лишь искрой моего великолепия. Комментарий Шрилы Прабхупады. Все величественное и прекрасное в этом мире не что иное, как частичное проявление достояния Кришны. Все, что поражает своим великолепием, следует считать достоянием Кришны. Конец комментария. Next. Are you ready? So whether it be in the spiritual or material world, будь то духовный или материальный мир, anything glorious, все, что есть величественного и славного, anything beautiful, все прекрасное, is but a spark of my splendor, Krishna says. Это лишь искра моего великолепия, сказал Кришна. He says, Ekam senas tito jagat. Ek. Ek means? Эка значит? One. Amsena? Амша. Part. Часть. Next verse. Ekam senas tito jagat. With a single fragment of myself, I pervade and support this entire universe. Одной своей частью пронизываю и поддерживаю всю Вселенную. So whenever we see anything beautiful, когда-либо мы видим что-либо прекрасное, or opulent, или славное, величественное, or glorious, или славное, if we're devotees, it will remind us of God. Если мы преданные, это будет напоминать нам о Боге. Vedanta Sutra. Janmadeshyayata. What is that? Веданта Сутра говорит это изречение. Что это значит? Джанмадисья. Bhagavatam, first verse. Om Namo Bhagavate Janmadeshyayata. What does that mean? Что значит? Джанма рождение. Time has come to inquire about absolute truth. Ашварья величия. Time has come to inquire about absolute truth. No, that's the Tata Brahma Jignasya. Different. Also Vedanta Sutra. Это другое. Это тоже Веданта Сутра. Atata Brahma Jignasya. Inquire Jignasya.
вопрошать about Brahman, spirit. о духе. It's also Vedanta Sutra. Это также Веданта Сутра. But Janmira Shayata А Джанма Десятага, что is же? Bhagavatam 1:1:1. Прочитайте Бхагаватам 1.1.1. What's it mean? Что это значит? The absolute truth Абсолютная истина. is that from which everything emanates. Это то, из чего все исходит. So if there is beauty in this material world, Если есть что-то прекрасное в этом материальном мире, if there is something glorious in this material world, или что-то славное, something strong, или что-то сильное, then it comes from the absolute truth. это все исходит из абсолютной истины. It has its perfect form in the spiritual world. Это имеет свою изначальную, совершенную форму в духовном мире. Nothing can exist in this material world without its true form in the spiritual world. Ничего не существует в этом мире без подлинной, изначальной формы в духовном мире. Whatever we experience in this material world is a reflection of what is in the spiritual world. Все, что мы испытываем здесь в материальном мире, это всего лишь отражение того, что происходит в духовной реальности. You understand that? Понимаете это? So now in this material world we have relationships. И сейчас в этом материальном мире мы имеем взаимоотношения. Unless you're a little mad. Кроме как, если вы немножко сумасшедший. Perhaps a mad person doesn't have relationships. Может быть, только сумасшедшая личность не имеет взаимоотношений. But a sober human being has relationship. Но трезвомыслящий человек, он имеет взаимоотношения. So first is with parents. И первое это с родителями. Mama, papa. And then babushka. So you have a relationship with parents. Вы имеете взаимоотношения с родителями. Then you have friends. Потом ваши друзья. You go to school, you make friends. Вы отправляете в школу, вы заводите друзей. And then when you're a little older, 17, 18, you fall in love. И потом, когда вы взрослеете, 17-18, вы влюбляетесь. You fall in love with this beautiful Ukrainian boy or girl. Вы влюбляетесь в какого-нибудь красивого юношу, либо девушку украинского юношу. So that's another type of relationship. Это другой тип взаимоотношений. So all of these relationships exist in the spiritual world. И все эти взаимоотношения существуют в духовном мире. And it's just logic. Это логично. Apart from the scripture telling us, and we follow scripture, И мы следуем Писаниям, и Писание говорит это. it's just logic. Это логично, это логика. Something cannot come from nothing. Что-то не может произойти из ничего. And in this material world we have these relationships. И материальный мир он полон всяких взаимоотношений. So they exist in the spiritual world. Соответственно, можем заключить, что они существуют в материальном мире, в духовном мире, извините. So in the spiritual world, Goloka Vrindavan, there is friendship. И на Галоке в Вриндаване, в духовном мире, есть дружба. But it is with Krishna. Но это с Кришной. There are parents in the spiritual world. И также есть родители в духовном мире. Who are those parents? Кто такие родители? Yasoda, Maharaj, Vishubhana, Kirtida, Rohini. There are elderly gopis in the spiritual world. Там есть старшие гопи в духовном мире. Just like there are elderly ladies in Dnipro. Как, например, старые взрослые женщины в Днепропетровске, в Днепро. Babushka. And in the spiritual world there is conjugal love. И в духовном мире есть любовные взаимоотношения. We call it Madhurya Ras, we call it Shringara Ras. Мы называем это Мадхуря либо Шрингара Рас. Madhurya Ras comes from the word Madhu. Madhu means sweet. И Мадхуря, она происходит от слова Мадху, значит сладкая. Like honey is very sweet. Как, например, мед очень сладкий. But in this material world there's different types of honey.
В материальном мире очень разные виды меда. There's Ukraine honey, Есть украинский мед there's New Zealand honey, или новозеландский мед. there's Indian honey, Есть индийский мед, not as good as New Zealand honey. не такой хороший, как новозеландский. There's thick honey, there's thin honey. Есть такой плотный, жирный, есть жидкий, более. So there's different types of honey, there's different types of Madhurya rasa. Различные виды меда и различные виды Мадхурья раса. So the word Madhurya can also mean friendship, parental and conjugal love, all three. И слово Мадхурья может обозначать три разные: дружба, родительские взаимоотношения и любовные. And it all exists in the spiritual world. И все они существуют в духовном мире. Vrindavan. Вриндаван. And because it exists in Vrindavan, we see a perverted reflection in this material world. И так как это существует во Вриндаване, мы можем видеть извращенное отражение здесь в материальном мире. But that perverted reflection in the material world is full of, it's called inebrities. И это извращенное отражение в материальном мире, оно имеет такие оттенки опьянений. It's full of imperfection. А несовершенств. And I can give you the example. Я дам вам пример. Ukraine man falls in love with Ukraine lady. Например, украинский мужчина, он влюбляется в украинскую женщину. And then they go to Ukraine Orthodox Church and get married. И они отправляются в украинскую православную церковь устроить свой брак. And they look into each other's eyes. Они смотрят друг другу в глаза And they promise. и обещают: I will protect you я защищу тебя till I die. до тех пор, пока я не умру. You're my life. Ты моя любовь, жизнь. You're my everything. Ты мое все. I love you. Я люблю тебя. And then then lady says back, I love you back. И женщина говорит в ответ: я люблю тебя тоже. And man says, I love you too much. Мужчина говорит: я тебя так сильно люблю. And Ukraine lady says, I love you too much. Украинская женщина отвечает: я люблю вообще так, ну что вы просто. And they're doing samadhi on each other. И они просто погружаются в самадхи. Isn't it? Samadhi. Не правда ли? Meditating on each other. То есть медитируют друг на друга. And then 10 years later, И после 10 лет позже they have divorce. они имеют развод. And Ukraine lady, Dnepro lady says to Dnepro man, I hate you. И украинская женщина говорит мужчине: я ненавижу тебя. I can't stand you. Я не могу вообще тебя рядом с тобой I'm находиться. taking you to court. Я тебя подам на тебя в суд. Get out of my life. Убирайся с моей жизни. And Ukraine man also says same. И то же самое говорит украинский мужчина. So what happened to the love? Что же случилось с любовью? So in this material world, the love is, it's not perfect. И в материальном мире любовь, она не является совершенной. It's full of imperfection. Она полна несовершенств. You love your child. Мы любим ребенка. Naturally, parents, they love their child. Это естественно для родителей любить ребенка. Especially mother. Особенности мать. Sometimes child gets sick. Иногда ребенок заболевает. And then what happens? The child dies. И случается так, что он умирает. Every day, over 1,000 people die from malaria. И, например, каждый день по статистике более 1000 людей умирают от малярии. And mostly, it's in Africa. And mostly they're under 5 years old. И в большинстве случаев это Африка, это до 5 лет. So children die. Дети умирают Car crash. в автокатастрофах. But in the spiritual world, the relationship Mother Yasoda has with Krishna is eternal. Но в духовном мире, где мама Яшода имеет взаимоотношения с Кришной, эти отношения вечны. And it's perfect. Они совершенны. Even when baby Krishna steals butter, И если даже малыш Кришна, он крадет масло, it's perfect. это совершенно. But if your son or daughter steals, then it's not perfect. Но если ваш ребенок что-то украдет, это не очень будет хорошо для вас.
So we also have friendship in this material world. Мы также имеем дружбу в материальном мире. But friends can cheat you. Но друг может обмануть вас. Many times they cheat you. Очень много раз случалось так, что он обманул. Generally, you have a friend in this material world because together you engage in sinful activity. И в основном мы имеем друзей в материальном мире, так как вместе мы занимаемся греховной деятельностью. Friday night. В пятницу вечером So two friends, they go off to drink. Два друга отправляются вместе выпить. The vodka. Saturday they go off together fishing. И в субботу они идут вместе порыбачить. So this friend helps you in sinful activity. То есть друг, он помогает в греховной деятельности. But in the spiritual world, there's real friendship. Но в духовном мире настоящая дружба. And Prabhupada in the Nectar of Devotion writes И Прабхупада в Нектаре преданности пишет, that when we see friendship in this material world, когда мы видим дружбу в материальном мире, it can give us a little idea of what friendship is like in the spiritual world. а это может дать нам какую-то идею, представление о том, какова же дружба в духовном мире. So when we see anything beautiful in this material world, И также, если мы видим что-то прекрасное в этом материальном мире, it's just a small spark это лишь искра Krishna's beauty. Красоты Кришны. Can you imagine how beautiful Krishna is? Можете себе представить, насколько Кришна прекрасен. Mahapitam Natavara. Peacock feather in his turban. Павлине перо в его тюрбане. Mahapitam Natavara Bahu. Perfect dancer. Совершенный танцор. All dancing came from the spiritual world. Все танцы пришли из духовного мира. We have dancing in this material world. Мы здесь имеем танцы в материальном мире. Yesterday night, Sunil Mohan did Cossack dance. Вчера ночью, вечером Сунил Махан, он исполнял казахский танец. I think you did it Rath-yatra also, Cossack dance. Махарадж думает, что вы также делали на Радхаятры эти танцы, да? And then you have ballroom dancing. И также мы имеем бальные танцы. Ballet dancing. Или танец живота. Spanish dancing. Или испанский танец. What else dancing you have? Какие еще танцы мы имеем здесь в материальном мире? Hip-hop dancing. Хип-хоп. Hip-hop. Hip-hop. What other dancing? Oh, Bharatanatyam dancing. Ну, конечно же, Бхаратанатьям. Of course, that's from the Vedas. Это исходит из Вед. Kathakali dancing. Катакали. Then it's called Manipuri dancing. Или манипурские танцы. What other? Oh, Ukraine dancing. Украинские танцы. Ukraine folk dancing. Украинские народные танцы. All of this dancing came from the spiritual world, И все эти танцы пришли из духовного мира, where the cowherd boys dance with Krishna, где мальчики-пастушки танцуют с Кришной, and the gopis dance with Krishna. и также гопи танцуют с Кришной. But Krishna's in the center, Но Кришна он всегда в центре, and it's perfect. он совершенен. Even in this material world, one great devotee of Lord Chaitanya called Vakishvara Pandit. В материальном мире один великий преданный Господа Чайтаньи, его имя Вакрешвара Пандит. He danced for 72 hours. Он танцевал 72 часа. Can anyone here dance 72 hours? Кто-то из вас может потанцевать 72 часа? Sunil Mohan? Cossack dance 72 hours? Казахские танцы 72 часа. But who is Vakishvara Pandit? Но кто есть Вакрешвара Пандит? He's Aniruddha. Он есть Анирудха. Aniruddha is expansion of Vishnu. Анирудха является экспансией Вишну. He's not Sunil Mohan. Он не является Сунил Маханом. He's God. Он Бог, Therefore he danced 72 hours. поэтому он танцевал 72 часа. Krishna danced one night of Brahma, Но Кришна может танцевать целую ночь Брахмы, 12 hours. 12 часов. In our time, that's 4.3 billion years. И в нашем времени это 3 миллиарда 403 миллиарда 400 миллионов. 4 billion years. 4 миллиарда. So, dancing is fine art. И танцы это такое тонкое искусство. And it comes from the spiritual world. Это приходит из духовного мира. But we have it here also in the material world. Но мы имеем здесь также в материальном мире танцы.
танцы. But when we dance in the material world, it's not for Krishna. Но здесь мы танцуем в материальном мире не для I Кришны. mean, Vakishvara Pandit will dance for Krishna. Но Бхактивinoda Пандит танцевал, конечно, для Кришны. You also will dance in kirtan for Krishna. Вы также будете танцевать для Кришны в киртане. But most dancing is man showing off, woman showing off. Но большинство танцев это мужчины хвастаются перед женщинами, а женщины перед мужчинами. Да? And it's interesting. You have a man dancing and you have a woman dancing. Это интересно, мы имеем мужские танцы и женские. Who are you going to look at? И кто собирается на них смотреть? Always the woman. Всегда женщины. There's more attractiveness. На кого мы собираемся смотреть? Всегда на женщин, почему они более привлекательны. Да? Even a woman will look at a woman dance. И даже женщины будут смотреть на женские танцы. So with the woman there is more rus. С женщинами больше рас. But in the spiritual world there are spiritual women. Но в духовном мире есть духовные женщины. And they're called gopis. Они называются гопи. We also have music in this material world. Мы также имеем музыку в материальном мире. You have the philanthropic, philan something orchestra. Мы имеем филармонический, да? You have so many people write music. И мы имеем столько много людей, которые пишут музыку. And now all of these tunes come from the spiritual world. И все эти мелодии, они приходят из духовного мира. Vishnu Chakravarti Thakur has written Вишна Чакраварти пишет in Sarathi das в Саратхи дас that there are more tunes than there are species of life. Что на самом деле больше мелодий, чем видов жизни. I ask you, how many species of life are there? Я спрашиваю вас, сколько мы имеем видов жизни здесь? Padma Purana states Падма Пурана говорит 8,400,000. 8,400,000. There's more tunes than there are species of life. Но больше мелодий, чем этих всех видов жизни. And these tunes all come from the spiritual world. И эти все мелодии приходят из духовного мира. These tunes were imparted to Narada Muni, И эти мелодии, они были импортированы and then they came down to this material world. Нарада и Муни, которые пришли сюда в материальный мир потом. The Sama Veda is full of musical instructions. И самоведа такая, она полна всяких музыкальных наставлений. But all of these tunes can't come from the spiritual world. И все эти мелодии, они приходят из духовного мира. In the spiritual world, they also have different instruments, И в духовном мире также есть разные музыкальные инструменты, like the violin, как виолончель, the veena, вина, the sitar, ситара, the mridanga. мриданга. We have mridanga players, Мы имеем здесь и игроков на мриданге. like Jai Krishna and others. Джай Кришна. When they have the Rasa Leela, И также раса лила проходит. these instruments play themselves. И инструменты играют сами собой. The mridanga plays itself. Мриданга сама начинает играть. So obviously it's perfect. То есть очевидно, что это совершенно Better than any ISKCON mridanga player. лучше, чем любой исконовский игрок на мриданге. The sitar plays itself. И ситара сама играет. So all music comes from the spiritual world. Вся музыка приходит из духовного мира. And what we're getting in this material world is a little spark of Krishna's splendor. И что мы имеем в этом материальном мире? Лишь искру великолепия Кришны. Krishna is very beautifully dressed in the spiritual world. Кришна очень прекрасно одет в духовном мире. That verse, Vahapitam Natavara Vapu Kanakiram Bidradvasa. Bidradvasa. Krishna dresses very artfully. В этом стихе говорится, что Кришна одевается очень артистично. Now there's a whole industry in this material world called fashion. И здесь целая индустрия в материальном мире, которая называется мода. You go to the shopping center in Dnepro, so many shops sell clothes.
И мы отправимся в центр Днепра, и мы увидим там много разных магазинов, которые продают одежду, Shoes, обувь, handbags, ручные сумки, fancy clothes. модные They вещи, call them Gucci, называется так. Prada. But it all comes from the spiritual world. И все это приходит из духовного мира. Sometimes you put on the television and they have fashion channels. И иногда мы включаем телевизор, и там есть такой модный канал. And the whole TV program is just about mostly ladies walking with fashion. И целая передача, целый канал, он показывает то, как женщины ходят по подиуму, показывают моду. This all comes from the spiritual world, Это все приходит из духовного мира, where Krishna dresses very beautifully. где Кришна одевается очень прекрасно. One time he's wearing yellow dhoti, Иногда он одевает желтое дхоти. and Radharani sees from a distance. И Радхарани может увидеть это с расстояния. And she tells Lalita И она говорит Лалите, that when the sun is shining in Krishna's dhoti, I lose all composure. когда солнце светит на дхоти Кришны, то я теряю свое хладнокровие. I become bewildered. Я становлюсь, я попадаю в замешательство. So everything is in the spiritual world, but it's perfect. Все, что есть в духовном мире, оно все совершенно. And in this material world, it's imperfect. Но в материальном мире все несовершенно. So anything opulent, beautiful, and glorious comes from Krishna. И все прекрасное, величественное, славное приходит из Кришны. This is the meaning of Janmadhyayata, Это есть значение этой мантры Джанма. the absolute truth of God. Абсолютно истина или Бог. Is that from which everything comes. Это то, из чего все исходит. Da? So now I have a question, Сейчас у меня вопрос к вам. and I want the learned scholars of Dnepr, Я хочу ученых мужей, ученых пандитов Днепра, the Pandits and the Panditinis. You're all Panditinis. все вы такие пандиты. I want you to answer. Я хочу, чтобы вы ответили. No speculation. Без спекуляций. If everything comes from God, Если все исходит из Бога, da, правильно? then what about evil? Как насчет зла? What about war? Как насчет войны What about murder? или убийства? What about malaria? Или малярии, Disease? болезни? In 1919, it was called Spanish flu, В 99-м было такое, называется, испанский грипп. and it was flu, and at least 50 million people died. Как минимум 50 миллионов людей умерло. You don't hear about this. Может, вы не слышали об этом? More people died in this called Spanish flu than the whole of World War I and World War II put together. Больше людей умерло от испанского гриппа, чем умерло от двух мировых войн, первой и второй. Disease. Просто болезнь. Last year there was very bad flu in America. Например, прошлый год была очень тяжелая форма гриппа в Америке. The flu was very bad all over the world. I got it, so I know. Грипп это он такой очень тяжелый везде по миру. 36,000 people in North America died. 50? 36. 36 миллионов людей умерло в Америке. All right, so my question is, if God is all good, Вопрос в том, что если Бог во всем хорош, He's all perfect, Он всесовершенен, and everything comes from Him, и все исходит от Него, why is there evil, почему здесь зло, murder, убийство, disease? болезнь, Why terrorists? террористы? So that's my question, dear Pandits, Это вопрос к вам, дорогие пандиты, Panditinis, пандитини, Goswamis, Goswamininis, Brahmins, Brahmaninis, Gurus, Guruninis. So I'll wait for your answer. Итак, мы подождем ответа. It's a good question. Это хороший вопрос.
Погромче, а? Сегодня на Шримад Бхагаватам мы именно это отмечали. Сегодня на Шримад Бхагаватам. Today we on the Bhagavatam exactly we discussed this point. Oh, in the Bhagavatam. Oh, you discussed. Very good. Это был стих Очень хорошо. 4:25-8, он написан. 4:25:8. Oh, 425, yeah, please read. Пожалуйста, прочитайте. Я написал сам стих, сделал конспект. Записал He got some notes down. Кришна – причина всех причин, и болезни, и смерть, и все беспокойства приходят, когда мы забываем или отворачиваемся от Кришны. Krishna is the cause of all causes, and all diseases and all these tribulations come in when we forget Krishna. Yes, Right. exactly right. Now that is a philosophical point. Это философский момент. Now, in order to understand it better, Для того, чтобы понять это лучше, give me an example. дайте мне пример. When we hear the example, we can understand the philosophy better. Когда мы слышим пример, мы понимаем философию лучше. So what is the example which confirms what he said? И в чем же пример того, что подтвердит то, что он сказал? Prabhupada gives this example. Прабхупада дает этот пример. It's a famous example. Это очень известный пример. Шрила Прабхупада говорил, что много часто спрашивали, почему индусы живут так тяжело, ведь они родились на священных землях. И он говорил, что они стоят очень близко, но отвернулись спиной к Богу. Prabhupada said that Indians, they're close to God, but they turn away from Him. Indians, they're close to God, but they turn away, turn around. Yeah, but that's not the example I'm looking for. Но это не тот пример, который Махарадж ищет. Блудный сын. Sure. All right. The sun is shining, Солнце светит, and wherever there is the sun, there is light, а где солнце светит, там везде свет, goodness. благость. But you stand in the sun and create a shadow. Но мы стоим на солнце и создаем тень. So what is the shadow? В чем эта тень? Какова Absence тень? of the sun. Отсутствие солнца. So when there's absence of Krishna consciousness, Когда отсутствие сознания Кришны, or as he said, we forget Krishna, или как мы говорим, мы забываем Кришну, evil, зло, nescience, невежество, ignorance, то же самое, ignorance, darkness. темнота. That's the example. Это пример. Because sometimes people, they challenge, atheists will say, И иногда люди бросают вызов, например, атеисты. you believe in God, Вы верите в Бога, and God is all powerful, и Бог, Он могущественный, all perfect, всесовершенен. so why does he allow suffering? Почему Он позволяет нам страдать? Why does he allow war Почему Он устраивает войны, and disease или болезни, and accidents? или аварии? Every day, 3,400 people die in car accidents. Каждый день 3000 людей погибают в авариях, в автомобильных катастрофах. Why? Why this violence? Почему это насилие? So the atheist will challenge the theist. И атеисты, они бросают вызов теистам. So this is the answer. Это есть ответ. So everything does come from Krishna, Все исходит из Кришны. and Krishna's main place is Vrindavan, И главное место Кришны — это Вриндаван. and we are meant for Vrindavan. И мы предназначены для Вриндавана. Prabhupada said this in 1976 И Прабхупада сказал это в 1976 году, on Srila Bhaktisiddhanta's appearance day. на день явления Шрилы Прабхупады Саратхи. We are meant for Vrindavan. Мы предназначены для Вриндавана. We are meant for living with Krishna, Мы предназначены для того, чтобы жить с Кришной, playing with Krishna, играть с Кришной, dancing with Krishna, танцевать с Кришной and eating with Krishna. и есть с This Кришной. is Vrindavan. Это и есть Вриндаван. We are not meant for Dnepr, Мы не предназначены для Днепра, Ukraine,
Украины. We're not meant to hang around here. Мы не предназначены для того, чтобы шататься здесь. Srila Bhaktisiddhanta said this material world is like a stool house. И Партха Саратхи дас сказал, что материальный мир как подобен туалету. It's also called Mritya Loka, the place of death. Иногда это называется Мритья Лока, место смерти. So if we're not meant for Ukraine, what are we meant for? Если мы не предназначены для Украины, для чего же мы тогда существуем? Prabhupada says Vrindavan. Прабхупада говорит Вриндаван. Then he writes in the Bhagavatam, И затем он пишет в Бхагаватам, 8th canto, 8 песня, chapter 24, 24 глава, text 52. 52 текст. The goal of life is to live with the Supreme Personality of Godhead. Цель жизни – это жить с Верховной Личностью Бога. Dance with the Supreme Personality of Godhead. Танцевать с Верховной Личностью. Walk with the Supreme Personality of Godhead. Гулять с Ним And eat with the Supreme Personality of и Godhead. есть с Ним. Prabhupada writes that. Прабхупада пишет это. And then in the Chaitanya Charitamrita Adi Lila, chapter 7, И затем в читании Чаритамриты отделила 7 глава. Prabhupada writes that Krishna is also eager to see us, И он там пишет, что Кришна также, он жаждет увидеть to нас, talk with us, говорить с нами, to eat with us, есть с нами and dance with и us. танцевать с нами. It's not just that we're eager, Это не то, что мы только хотим этого. he's also eager. Он тоже жаждет. Actually, he's more eager. Он даже больше этого желает. We're a little bit eager, Мы немножечко так хотим. but Krishna is more eager. Но он более жаждет. And he writes this in Chaitanya Charitamrita. И он пишет это в читании Чаритамрите. And then a final quote. И затем последняя цитата. Prabhupada said in 1974 in Paris. Прабхупада сказал это в 1974 году в Париже. Just like I can see you Это все равно, что как я вижу вас, and you can see me. и вы видите меня. You can see God, Вы можете видеть Бога, live with God, жить с Ним, dance with God, танцевать с Ним, eat with God, есть с Ним and play with God. и играть с Ним. So this is Krishna consciousness. Это сознание Кришны. This is our ultimate goal. Это конечная цель жизни. So these are all bona fide statements. Это очень авторитетные цитаты. I just happened to memorize them. Так случилось, что я их запомнил. So everything opulent, beautiful, and glorious, Все прекрасное, величественное и славное it comes from the absolute truth. исходит из абсолютной истины. Bhaktisiddhanta said the absolute truth is a person. И Бхактисиданта сказал, что абсолютная истина – это личность. He is not an abstract principle. Это не есть абстрактный принцип. You came from a person, Вы вышли из личности, father, отец, mother. мать. They came from a person. Они вышли из личности. You've got grandparents. Вы имеете своих предков, старших родителей. Now you did not see your great grandfather. Например, вы не можете видеть своих бабушек, дедушек. Да? You never saw a photograph of him. Вы, наверное, никогда не видели фотографии их. But by logic, you know he existed. Но по логике вы понимаете, что они существовали. It's just called logic. Это называется логика. So by logic, the supreme person, Adi Purush, is God. И по логике Верховная Личность Ади-Пуруша, Он Бог. And we and this entire creation come from him. И мы, вся эта целое творение, оно пришло из Него. And an intelligent human being will try to awaken his or her God consciousness. И разумное живое существо, оно пытается пробудить свое сознание божественное. And this is Lord Chaitanya's message. Это послание Господа This Чайтаньи. is Srila Prabhupada's message. Это послание Шрилы Прабхупады. Everyone agree? Каждый согласен с этим? Do you want to stay here in Ukraine? Вы хотите остаться здесь, в Украине? In Dnepro? Kharkov? Харьков? How about Los Angeles? Как насчет Лос-Анджелеса? Paris? Или Парижа? London? Лондон? Moscow? Москвы? Nah. We want to go back to Vrindavan. Мы хотим отправиться в Вриндаван. Not the bank of the Dnepro River, but the bank of the Jamuna River. Не на берег реки Днепр, но на берег реки Ямуны. No tax.
Нет налогов. No bad weather. Нет плохой погоды. No mother-in-law. Нету тещи. Except Jatila. Только исключая Джатилу. But even that is Yoga Maya. Но даже это йога майя. Шрила Прабхупада ки Джай. Jagannath Subhadra Balaram ki Jai. Jai Gaura Chandra ki Jai. So, you want to ask any question? Желаю что-то спросить? Как мы можем понять, являются ли наши танцы, которые мы танцуем во время киртана, материальными и духовными? How we can understand when we dancing on the kirtan in Harima, are our dances are spiritual or material? Very simple. Очень просто. You're dancing. Когда вы танцуете, Are you looking at Nitai Gaura Chandra вы смотрите на Нитай Гора Чандру, or are you looking at ladies? вы смотрите на женщин. Be honest. Будьте честными. If you're looking at ladies, Если вы смотрите на женщин, stop dancing. прекращайте танцы. And be honest. Будьте честными. It's interesting. Like in this small room, Это интересно, как в этой маленькой комнатке we have kirtan мы имеем киртан, and ladies dancing, и женщины танцуют, very beautifully dressed and very beautiful ladies. очень прекрасные женщины танцуют, Handsome men, и такие симпатичные мужчины, Sunil Mohan, как Синил Махан, Kosai Mustache. с казахскими усами. But we're not looking at each other. Но мы не смотрим друг на друга. We're meditating on holy name. Мы медитируем на святое имя Or looking at deity. и смотрим на божество. But in a disco, На дискотеке, right, Dnepro disco, не про Днепровское they're just дискотеке, showing off to each other. хвастаемся друг перед другом. So even on our we're very neophyte, but even on our neophyte stage, Мы все неофиты, на нашей даже неофитской стадии. if kirtan is very, very beautiful, Если киртан очень красивый, like прекрасный, Indra Maharaj singing nice kirtan, как Индрадюна Махарадж Madhava приходит, Prabhu, Нирмана. and kirtan is very ecstatic. И киртан такой эстетический. Lady can be very beautiful, А женщины могут быть очень красивые, man can be very handsome, а мужчина очень симпатичный. but we're not looking. Но мы не смотрим. That's the power of the holy name. Это могущество святого имени. Of course, when we stop kirtan, Когда мы остановим киртан, then sometimes we look. потом мы можем смотреть. Иногда. But I'm giving the example of the power of the holy name. Но я вам даю пример могущества святого имени. So that's a practical example. Это очень практический пример. Very, very powerful. Очень могущественный. The thing is, we can't always be in the bliss of the holy name. Конечно же, мы не можем всегда быть в блаженстве воспевания святого We'd имени. like to be, Мы хотели бы, can't always. но не можем всегда. But Vrindavan is the mood of always being in the bliss of the holy name. Но Вриндаван это всегда, когда мы находимся в блаженстве святого имени. So, right? Это подходит, да? That example is good about dancing, huh? Хороший пример, ну, насчет танца. Hi, my name is Helen. I very appreciate you that you come here, because for me it's first time here, and you had the amazing speech. All things that you are talking about, it's very wise and smart, and it's helped me in my life. So thank you that you found time. Please come more time here, because all this stuff, it's very important for people here. Yeah. You know how serious situation we have in Ukraine and in Dnipropetrovsk. It looks like we have not good work. It's not a paradise right now, and that's why then we are talking. There's a smart, wise people. We have much more understanding. And, Good. I'm very appreciative. Thanks. Переведите, пожалуйста. Русский говорит? Я сказала благодарность за то, что
только приехали, рассказали, что поделились мудростью, сказала, что в Днепропетровске, в Украине ситуация как бы совсем некомфортная. И чем больше у людей будет просветления, знаний, тем лучше будет понимание в жизни, тем добрее будет мир. Interesting. She mentioned the word paradise. Это интересно, она упомянула слово рай. So this suddenly I remembered the Archbishop of Canterbury Архиепископ Кентербери in England. в Англии. He said, Он сказал, people want paradise without God. люди хотят парадиз или рай без Бога. Very intelligent. Очень разумно. They want paradise but without God. Мы хотим рай без Бога. God has to be in the center. Но Бог он должен быть в центре. We dance for Him. Мы танцуем для Него. We offer prasad. Мы предлагаем просад. We dress, put on the tilak for Him. Мы одеваемся, мы We ставим read His кёрку, scriptures. мы читаем Писание. Everything is around God or Krishna consciousness. Все вокруг Бога или сознания Кришны. Anything else? Что-то еще может? Переход от материального сознания к бхакти происходит в какой-то момент, или это долгий процесс, который нужно постоянно сдавать экзамены и терпеть? Transition between bhakti, material life and bhakti. Материальной жизни Переход от материального сознания, да, я, эгоист. Transition from material consciousness to spiritual happens just like that, or it's gradual process. It's gradual. You have to come through the different tests. Gradual. Это постепенно. And there are stages. И там есть And стадии. if you read Madhurya Kandambini, Если вы почитаете Мадхурья Кадамбини, you've read, вы читали? you'll understand the stages. Вы поймете эти стадии. First Shraddha, Первая шрада. you have a little faith. Вы имеете маленькую веру. And then with faith, sadhu sangha, you associate with devotees. Потом саду санга вы общаетесь с преданными. If you don't have faith, you won't come in. Если у вас нет веры, вы бы не пришли сюда. And then when you speak with sadhu, you learn things you should do, things you shouldn't do. И когда вы говорите с саду, вы учите вещи, которые вы должны делать, которые вы не должны You делать. start practicing chanting. И вы начинаете практиковать повторение. That's called bhajan kriya. Это называется баджана Kriya, крия. the activity of practicing bhajan. Крия значит активность или практика баджана. Then gradually you go to anartha-nivritti, cleaning the heart. И постепенно вы переходите на анарханиврити, это очищение сердца. And then you go to the stage of nishta, steadiness in spiritual life. И затем вы уже на ништхе, это стабильность духовной жизни. Then beyond nishta is kus. И за пределами ништхи уже что? You Вкус. get real taste. Это настоящий вкус. We have taste now, but ruchi is more significant. Мы имеем сейчас вкус, но ручи, оно более существенно. And ruchi turns into ashakti, И ручи оборачивается в асакти. great attachment. Очень большая And then привязанность. after ashakti is stage of bhav, И после асакти стадия бхавы, where sudasattva comes. когда шуда саттва приходит. Sudasattva is samvit ladini. А шуда саттва подразумевает самвит и хладини. Samvit means full knowledge Самвит значит полное знание of Krishna Кришны and your relationship with Krishna. и ваших взаимоотношений с Кришной. And ladini means bliss. И хладини значит блаженство. Then you leave your body. Затем вы оставляете ваше тело. Stage of bhav is surupsiddhi. И стадия бхава это сварупа ситхи. You leave your body and take birth in Krishna's pastimes. Вы оставляете тело и рождаетесь в And that's играх Кришны. called vastu siddhi. Это называется васту So ситхи. then you associate with the associate, Lord Krishna's associates. И затем вы общаетесь с Кришной, спутниками Кришны. And then you come to prema. Затем вы подходите к стадии премы. And then you go more higher. The essence of prema is sneha, И вы идете более выше, и суть према это снеха, intense affection. интенсивная And привязанность. then the essence of sneha is man, И суть снехи, мана, counter love it's called. это такая любовь в гневе.
The essence of man is pranaya, И суть маны – это праная. extreme intimacy with God. Это чрезвычайная близость с Богом. The essence of pranaya is rag. И суть праная рага. All the residents of Vrindavan are on the level at least of rag. И все жители Вриндавана, они как минимум на стадии раги. Great, great, great attachment. Такая очень великая привязанность. Like you take a cloth, a white cloth, Как вы берете белую ткань, and you dip it in red dye. и вы погружаете ее в красную Again краску. and again and again and again and again. Puna, puna, puna. And every atom of that cloth becomes red. И каждый атом этой одежды становится красным. This is rag, ragatmika bhaktas. Это называется рагатмика бхакти. And then the essence of rag is anurag. И суть раги – это анурага. In Sakya Ras, you go to beginning of anurag. И всякий раз вы можете достичь начала анураги. In Vatsalya Ras, you come to the end of anurag. И в Ацале расе вы подходите к концу анураги. And then the essence of anurag is mahabhav. И суть анураги – это махабхава. That's only the gopis. Это только гопи. And there's Ruda Mahabhav, И там есть Руда Махабхава Adi Ruda и Mahabhav, Адируда Махабхава. Modanakya Madhubhav, Моданайки and Махабхава Madanakya Mahabhav. и Маданайки и Моханайки. So we have a long way to go. Мы имеем длинный путь, который надо пройти. But these are the stages. Но это все стадии. And we're way down the bottom И мы на самом дне, там, на самом начале, on the Ukraine stage. на украинской сцене. But there is hope Но там и у нас есть надежда. because Aldoya Mahaprabhu, Почему? Потому что есть Аударья and he Махапрабху. can give this specialness. Он дать может это особую милость. But those are the stages. Это все эти стадии. A little bit technical, huh? Немножко технично, правильно? Anything else? Any other question you'd like Что-то to еще ask? кто-то хочет спросить, какие-то вопросы? Well, I thought for a minute there was no questions. Махарадж думал, что уже нету вопросов. У меня даже не вопрос, как бы вчера была Радха-ятра в Харькове, и хотелось бы, чтобы Махарадж, и скоро предстоит в Днепре Радха-ятра, что Махарадж, может, еще что-то подчеркнул о важности вот Радха-ятры. Потому что мы заметили, вчера было очень, ну как, Радха-ятры в Харькове, они недавно буквально начались, и вчера первый раз в центре города, и все преданные, там, и молодые, как говорится, и взрослые, и старшие преданные, были очень вдохновлены в процессе служения, подготовки. Ну, в Днепре немножко все по-другому чуть обстоит дело, как бы в этом плане, да. И вот хотелось бы, чтобы вы уже привыкли, что мы из года в год, у нас тут бывало и по 2 Радха-ятры в год. Хотелось бы, чтобы Махарадж что-то еще, так несколько слов вдохновительное, да, важность Радха-ятры вообще в целом. So, Prabhu, I just summarize. Summarize. So Prabhu asking some words of blessings and inspiration for Radha Yatra in Dnipropetrovsk, because in Kharkov they are very inspired. Yukas was here a little bit down, so just inspire them. A little bit down. Yes, we all need inspiration. Да, нам всем нужно вдохновение. We need enthusiasm. Нам нужен энтузиазм. Utsahan, nishtayat, tayat. What's utsahan? Enthusiasm. The Latin word enthusiasm means to be invested by the power of God. Латинское слово энтузиазм это значит быть насыщенными, Invested by the power of God. наполненными могуществом, силой Бога. That's why to say an enthusiastic atheist doesn't make sense. И нельзя сказать, что есть такие энтузиастичные атеисты. Оно не имеет значения, не имеет смысла. This enthusiasm is the current. И энтузиазм это есть течение главное. If a river has a strong current, Если река имеет сильное течение, it's powerful. это могущественно. So enthusiasm is essential Энтузиазм он очень существенен for Rath-yatra, для Радха-ятры. for everything in spiritual life. Even in material life,
для всего в духовной жизни, также в You материальной. can't achieve anything if you're not enthusiastic, Вы не можете достичь ничего, если вы не энтузиастичны. isn't it? You want to build business, you've got to be enthusiastic. Например, вы хотите развить бизнес, вы должны быть очень энтузиастичны. You want to win gold medal in Olympics, Вы хотите выиграть золотую медаль you на have Олимпийских to, you играх. have to train and be enthusiastic. Вы должны быть тренированы, и должны быть энтузиастичны. So enthusiasm is the key. Энтузиазм это и есть ключ. And that's why Rupa Goswami says, Utsaranvishtadayad. Поэтому Рупа Госвами сказал эти слова. It's also one of the characteristics of Bhava Bhakti, enthusiasm. И также это одна из характеристик Бхавы Бхакти, энтузиазм. Samutkanta is called. Называется самупаканта. If you're not enthusiastic, why are you sitting here? Если вы не энтузиастичны, почему же вы сидите здесь? There must be some enthusiasm. Должно быть какой-то есть все-таки энтузиазм. So we want to fan this. Мы хотим раздуть это. And festivals help us do that. И фестиваль он поможет нам сделать. Krishastami, Gopanim, Rathyatra, they help us increase enthusiasm. Все эти фестивали могут помочь нам увеличить энтузиазм. But also visiting holy places, Но также посещение святых мест, like Vrindavan, как Вриндаван, Mayapur, it increases our enthusiasm. это увеличивает наш энтузиазм. Any question? Вопрос у вас есть? Меня вот в последнее время почему-то интересует такой вопрос, какой формы серьги у Кришны, потому что я встречал несколько переводов, и почему они так отличаются. Это акула, это дельфин, это даже крокодила я где-то встречал. И хотелось бы от вас услышать, что вы знаете об этом. So Prabhu very interested to know what's the shape of the earrings of Krishna, because the different description of the earrings, like for example dolphin. Many types of earrings. Много на самом деле. Many types of flutes. Много типов флейт. Vishnu Chakravarti Thakur, in his commentary on that verse, Bahapitam Natavara Kana Kanakiram. Вишначарья Вайтакур в комментарии на этот стих Пархапитана You Тавара. read this. Вы прочитаете. Canto 10, chapter 29, 10-я песня, 29-й, text 5. 5-й текст. Bahapitam. Krishna has peacock feather 21. Кришна имеет павлиний перо, and turban. Natavara, Натавара. perfect dancer. Он танцует, он совершенный танцор. Kana, ear. Кана, уши. Kanakiram. Vishnu Chakravarti Thakur says Вишначарья Вайтакур говорит. the word kana is plural, И слово кана значит множество. but Kanakiram is singular. So sometimes Krishna only wears one earring. И каникара это значит единственное число, поэтому Кришна может носить только одну серьгу. Just like Ukraine boy sometimes just wears one earring. Как, например, украинский юноша, он может одеть только одну серьгу. He's God. Он Бог. He can do what he wants. Что хочешь, то и делай. Sometimes here and sometimes here. Иногда здесь, иногда там, направо, налево. But Radharani's earrings are even more beautiful. Но серьги Радхарани, они даже более прекрасны. And they go like in that round circle around the ear. Они так формой вокруг уха, And they're like circular. они как такие закрученные. And then Krishna sees Radharani's earrings and he goes around in a circle, a little bit mad. И когда Кришна видит эти серьги, он становится немножко сумасшедший, как крутится, как волчок вокруг своей оси. These are called udipan. Это называется удипан. Udipan is something which stimulates your love. Это то, что стимулирует нашу любовь. So the way Krishna dresses. Например, тем, как Кришна одевается. 4 things. 4 вещи. The garments, Одежда, the garlands, гирлянды, the ornaments, украшения and the ointments. и мазь или Like chandan, чандан, разные Kajal. масла или каджал. the ornaments. Rupa Goswami has described these as 4
different types of udipans. 4 типа удипана Рупа Госвами описывают. But Radharani has them more than Krishna. Но Радхарани имеет больше, чем Кришна. Therefore, in Vrindavan, everyone goes Jai Radhe, Jai Radhe. Поэтому во Вриндаване каждый говорит Джай Радhe, Джай Радhe. Everyone, Jai Radhe.